Вот это не готово. Всё. Вот у нас картошечка. Завидуйте нам все. Да. А вот четвертая это... Вот она здесь, я ее вижу. А, вот это вот. Да, это готово. Давай ее сюда. Сейчас, подожди. Ура! У нас волшебная картошка, заряженная. Заряженная Да. костром. Вот я сюда ее сейчас. Ага. Одна не готова, вообще твердая. А, так может ты не проткнул до конца ее просто шкурку? Не может быть не готовой. Вот это самая крупная, по-моему, вот эти были. Попробуй ткнуть еще ее. Не протыкается. А, да. Она просто пережарилась. Угу. Все, вот у нас картошечка есть. Подожди. Во. Свет включился. Ой, она у нас немножко пережарилась. Ну, ничего страшного. Костер. Марта доделывает. Шаманит. Шаманит. Тут у нас салатик есть вкусный. Там у нас яблочки. Здесь у нас чаек. Почему-то убранный. О, пускай греется. В общем, у нас все хорошо. Гори. У нас все хорошо. Вот там озеро. Даже рыбы прыгают. Русал. Ну так. Все. Фу. Фу. Куда фига туда дым? Куда фига туда дым? Куда фига туда дым? Очищение пошло Куда дымком. фига туда дым? Куда фига там огонь? Дым? Все, гори. Не дыми, гори. Разгорайся. Все, сейчас мы будем есть картошку. Будем с грязными физиономиями. Ага. Но это будет так классно. Прямо как в детстве. Да, у нас вот картофан. Когда мы в Сосновку ходили, помнишь, мелкие? Так. Вот картошечка. Ну, нафиг Картошечка. прыгаешь ты чё? Горячий только очень. Надо чуть Да. наверное, подождать, когда она немножко остынет. Картофанка. Я, по-моему, так дымом очистилась уже, что прям куда деваться. Вот у нас картошка, как в детстве.